идет война, а этот маленький, над ним смеялись все врачи. Куда такой годится маленький, ну разве только в трубачи? А что ему все нипочем, но трубачом так трубачом. Как хорошо, не надо кланяться, свистят все пули над тобой. Везде пройдет, но не расстанется своей начищенной трубой. А почему? Да потому, что так положено ему. Но как-то раз в дожди осенние в чужом неведомом краю полк оказался в окружении, и командир погиб в бою. Ну как же быть? Ах, как же быть? Ну что ж, трубач, тебе трубить. И стал трубач в дыму и пламени, губам трубу свою прижал. И за трубой весь полк израненный запел «Интернационал». И полк пошел за трубачом, за настоящим трубачом. Солдат, солдат, нам не положено. Ну что тут делать, плачь, не плачь. В чужом краю, в траве не кошенный, остался маленький трубач. А он ведь он, все дело в чем, был настоящим трубачом. А он ведь он, был настоящим трубачом.